До выхода на сцену несколько минут. В это время самое горячее место в театре — гримерка. Кто-то наспех, но качественно наносит театральный макияж сам. Большинство меняет лик на сценический под кистью специалиста. Гример знакомится с текстом спектакля, затем сам выдумывает образы. Есть 3 сложных грима. Это лесные духи, то есть 2 девушки играют, и лешие. Это самый тяжелый грим, тяжелый по объему, по структуре по своей. Вот, персонажи все загримированы. Грим уже нанесен, перевоплощается и мысленно проговаривает ключевые фразы актриса Лимара Джалилова. Ей предстоит вжиться в сложный, нетипичный для себя образ. Я играю роль Кикимора, это как бы необычная для меня роль. Это такая потешливая, смешная, дурашливая героиня, которая все время ругается со своей партнершей. Их 2 подруги, мы то миримся, то ссоримся. Ну, это вы увидите на протяжении всего спектакля. Орман Давасе – своеобразная универсальная сказка для детей и взрослых. Действие происходит в Крыму. В центре повествования мальчик Ахмед. Его окружают лесные духи, негативные персонажи – Баба-Яга, Кикимора, Леши и другие. Однако, по ходу развития событий зло переходит на сторону добра. Обитатели леса объединяются с главным героем в борьбе против мифического существа Локи. Актеры вместе со зрителями вживаются в новые роли. Спектакль готовили в сжатые сроки. Времени вообще мы вот в короткие сроки это все сделали. Вот, примерно месяц, наверное. Вот. Ну, я думаю, зритель сам поймет суть спектакля. Режиссер-постановщик спектакля Рифат Сейтаблаев. Его имя хорошо известно оценителям крымско-татарской культуры. «Лесной переполох» он написал под псевдонимом Юсуф Махульдур. Сам же и поставил спектакль, главная миссия которого, по мнению драматурга, сохранение чистоты и глубины крымско-татарского языка и традиций. Надо сохранить свое самобытное, свое этническое. Конечно, язык сохранить, традиции, обычаи там. А в Европу, как Гарсия Лорка говорил, через самобытное. Орман Давасе – очередная постановка после окончания масштабных работ по капитальному ремонту. После посещения отремонтированного здания главой республики Сергеем Аксеновым творческий коллектив уже поставил на 2 языках испанскую комедию «Собака на сене» Лопе де Веги. Творческая работа шла своим чередом, хоть и пыльно было, хоть и это, но репетиции, если не на сцене, то в фойе, то в холле, то в коридоре, везде это все делалось. Текст философской сказки Рифат Сейтаблаев написал несколько лет назад. Еще до того, как перенести задуманное на большую сцену, драматург решился на творческий эксперимент. «Лесной переполох» стал первым в Крыму радиоспектаклем. Орман Давасе год назад транслировался на радио «Ватан Седасе». До конца года ценителей театрального искусства ждет постановка «Снежной королевы», а уже в следующем на сцене Крымско-татарского театра поставят спектакль о жизни легендарной Сабрие Реджеповой. Тарас Бельсицкий, Арсен Фукала, телеканал «Миллет».